Здравствуйте, уважаемые слушающие и смотрящие. Снова мы с вами в вечернее время. После тяжелого трудового дня всякими интересностями занимаемся. В данном случае, давно я, кстати, данный вариант приметил. Очень он мне нравился. И решил сделать в него обзор. Кратко по устройству. Это, соответственно, ЦАП, усилитель, топпинг G5. Так, сразу цена 31 950 рублей. По мощности на баланс выдает 1200 милливатт на 32 Ом, по-моему. Да, даже не на 16, заметьте. Есть Bluetooth. Построен на ЦАПе 9068 со своим аккумулятором. И, кстати, вот это полезная функция. То есть отдельно есть зарядка, отдельно USB подключение. Очень это хорошо. Ну и здесь усиление. По мощности, разумеется, на 600 Sennheiser, слушай, хватило вполне. То есть включается вот так просто, как старые добрые советские радиоприемники. Поехали, да? Miles Davis, Bowling Green, контрабас, сразу отмечу, что солидно, но корректно, не гудит. Труба с металлом, но умеренно. В общем, такая подача весьма неплоха. Все-таки какого-то вот ослепляющего блеска не было, но все-таки металл в голосе слышен. Это тоже поручусь. Щеточки очень интересно так, с тонкостями, но все опять же в пределах корректности. И вообще дальше по высоким ЦАП, усилитель, показал себя очень уместно и хорошо, даже вот так вот скажу. Фортепиано все же несколько мягкой подачи. Да, вот тут все-таки отмечу, что фортепиано, да, несколько мягко звучало. Саксофон очень близко звучит. То есть вот он ощущается очень близко. И, в общем, это неплохо. Интересная подача. Но тембр достаточно такой. Вечерность в нем все-таки есть какая-то. Но он близко. Такая интересная, даже так пишу. Интересная подача. Очень неплохо получилось. Вообще, по треку очень неплохо. Дальше. Майкл Джексон, Билли Джин. Малый барабан, упруга. Может, бывает и суше, но очень даже. Мне понравилось, да. Низкие частоты. Солидно и упруго. Здесь вот, да, слышно, как они ходят. Вот, и структура хорошо прослушивается этого процесса. Дальше маракасы. Наверное, слово естественно, да, хорошо подойдет. Это точно не колба со стеклянными какими-то шариками или металлическая колба с стеклянными шариками или наоборот. Все же такая более правильная подача. Естественная составляющая. Голос замечательно. И задор Майкла есть, юношеский, да, и не сибилит. Понравилось. И драйв, и вокальная составляющая, в общем-то, хорошо. И скрипичные вступления, которые там вот, тоже хорошо прослушать. Кстати, дальше там будет, разумеется, у нас Бах чуть подальше. Там тоже все, кстати, очень было неплохо. Deep Purple, дым над водой. Гитара на вступлении с хорошей экспрессией. Зло. И, кстати, на металлике тоже такой будет. Бас-гитара солидно, упруго и не гудит. Да, это... В общем-то, и дальше нигде не гудел. Малый барабан больше упруго. Тарелочки как надо. Они имеют звонкую составляющую, но не перезванивают. Да, и это очень хорошо. Так, извиняюсь за такой словесный, да, поворот. Голос молодцом, как и электронный орган. Да, звучит четко, с деталями. Единственное, все-таки вот электронный орган, он примерно на одном уровне с вокалом. Прям вот, может быть, чуть-чуть. Так он мешал ему. Буквально чуть. Ну, заметил? Да. Даже вот не записал, но рассказал. Да. Так. Но трек однозначно вызывает желание и головой покачать, и ногой потопать. Да. Бочка на финале слышна, но в данном случае ожидал, что будет тяжелей. Да, вот, кстати, там на металлике тоже это отметил, там вступление по бочкам так. Вот бочка, она есть, ты ее слышишь, но вот тяжести бывает больше. Ладно, дальше. Бах.
Концерт для скрипок с клавесином. А вот это неплохо. Аккомпанирующие скрипки отзвучали и с телом, и со струной. То есть слышно тело инструмента, то есть деревянное, разумеется, он не может там дать какой-то такой прям совсем уж звонкий звук. Может, там какие-то отдельные инструменты можно найти. И в то же самое время слышна струна. То есть совсем прям не могу сказать, что мороз, но вот очень естественно звучит. Очень понравилось, кстати. И что отмечу, аккомпанирующий никакого крика. То есть устройству вполне хватает разрешения на высокой амплитуде на середине справляться. Так, далее солирующая, наверное, в той же самой подаче, но все-таки телесность, как ни странно, на солирующей была как-то более выражена. Вот как-то странно. Но, тем не менее, однозначно все неплохо. Клавесин весьма детален, но строго на аккомпанементе. Отзвучало очень уверенно. Даже хорошо. Там, с плюсом, наверное. Металлика. Интерсэндман. Низкочастотное вступление напористо, но резины бывает больше густоты. Да, вот это вот как раз по бочкам, когда пробивает. Это, как я отметил, на Deep Purple. И здесь, хотя вот там на Mace Attack дальше будет, там по низким все замечательно. Все замечательно. Ну ладно, дальше поехали. Бывает больше густоты, но тем не менее низ очень хорошо показан, просто ожидал большего, наверное, вот так вот. Гитары замечательно, зло и яро, отлично. Малый барабан упруго, тарелочки очень активные, но что приятно, слух не перегружает. Хватает устройству разрешения, в данном случае уже на высоких частотах. Так, то есть и не превращает звук в кашу тарелочка. Голос хорошо, и ухмылка, и диалог уверенно, но гитары как-то больше интерес представляют. То есть они здесь однозначно правят балом. И трек понравился. То есть понравился абсолютно точно. То есть и драйв гитары сдавали. Очень, очень приятно. Mace Attack Protection. Низ с хорошим массивом и напор есть. Здесь все хорошо. Да. Так, и задемпфирован, кстати, вот грамотно, не позволяет динамику, дает ему волю, но и какие-то пределы тоже ему дает такая ограниченная воля. Но в данном случае зато нет вот этого там раскатистого непонятного, бесформенного содержания. Женский голос вполне чувственный и детали имеются. Высокие, хорошо. Ну, в общем-то, как и ранее. То есть они выражены, но не перебарщивают. Поэтому хорошо. Грик, пещера Горного Короля. Вступление все же за басовой струнной группой. Духовые тоже хорошо, но все же струнные, конечно, значимее. Духовые все же вот буквально чуть, да, вот буквально чуть уступает, но есть такой момент. И при этом сразу отмечу, отличная сцена. Да, огромный зал. Хорошо слышен. Хорошо слышен. Интересная такая реализация. Так, дальше. Высокие частоты, как оркестрант там шелестят, шуршат. Кстати, когда слушал, вообще их не заметил. Но, когда о них вспомнил, прям вот, да, вот они, все шуршат. Там что-то задевают, звякают. Все это прекрасно слышно. Так, дальше. Пицциката. С щелчком, ну, наверное, если можно так употребить, теплым щелчком. Да. Вот не могу сказать, что он маслянистый, но вот щелчок, ну, вот. Бывает, конечно, звонче, вот так вот скажу. Но каким-то маслянистым его тоже не назовешь. Какой-то вот баланс какой-то, да. Дальше, кульминация. Литавры однозначно выделяются больше. И сразу отмечу хорошую реализацию по разрешению. Опять же, вот здесь было это хорошо слышно. То есть в данном случае это касалось литавр, слышно каждый абсолютно удар. И, соответственно, на кульминации, когда идет духовые, струнные, все это хорошо, очень слышно. Очень хорошо слышно. И можно выцепить практически каждый инструмент. А это хорошо? Да, однозначно. Что-то хрип. Ладно. Так. Ну и комментарии. Что сказать по устройству?
По устройству можно сказать, что буду его рекомендовать людям. В общем-то, я его и раньше рекомендовал, ну и сейчас буду. По низким везде очень неплохо, очень хорошо задемпфирован и массив имеет. Это на Massive Attack. Единственное, к чему придерусь, бочка. Вот на Deep Purple и на Металлике она слышна, конечно, да, но вот этой тяжести не хватило. Хотя на электронном синтетическом низе Massive Attack все замечательно. То есть прям тяжелый, хороший низ. И на контрабасе это было слышно, на Майкле Джексоне. Везде был, и на Григе, кстати, да, там и маракасы, и струнные, когда вступает. Вот единственное, бочка как-то, да. Далее, серединка. Серединка, вот чуть-чуть теплой подачи. Это, ну вот на голосе Майкла вроде вообще все отлично, там скрипки замечательно. Хотя, да, вот солирующая, она больше там телесно, может быть, отзвучала, да. Но вот придраться, наверное, только вот к фортепиано придерусь, все-таки там было заметно мягко. По высоким все хорошо. Вообще, кстати, как-то в последнее время замечаю, что очень часто употребляю эпитет. То есть как-то нашли баланс производители, как отдавать высокие, да, на наушники. Вот интересней, это стало интересней. То есть, соответственно, это и сибилянтов меньше дает, потому что, как правило, слушаешь наушник, который там по высоким имеет подъем, то и Майкл там как свистнет, там свое ще там скажет, жуть. Ну вот такой обзор. Ладно, что-то я разошелся. 12 минут. Ладно, всем спасибо. До свидания. До новых встреч. И да, по поводу Ютуба. Буду, наверное, куда-нибудь переползать. Варианты там телега, либо Рутуб. Куда-то туда. Ладно, всем спасибо. До свидания. До новых встреч.